Я зарекалась не писать тебе стихов, дрожащим голосом шепча «Последний». Не знаю, счастлив ты теперь или одинок, когда согрет теплом в чужой постели. Я поклялась вовек тебя не вспоминать, не называть плохим или хорошим, и твое имя никогда не повторять, и взглядом не искать среди прохожих. Я убеждала себя мысленно не ждать, не ждать тебя во что бы то ни стало. Я не желаю больше видеть, даже знать, какой ты был и что с тобою стало. Я обещала тебе впредь не доверять и не бросаться в омут с головою, чтоб по частям себя потом не собирать, не лихорадить вновь твоей любовью. Я сотни тысяч раз ручалась не любить, когда меня кинжалил сзади в спину, когда до дна меня хотел ты так испить и вскрыть наружу с треском сердцевину. Я зарекалась не писать тебе стихов, в надежде не мечтать, как обнимаешь. Но для любви нет ни препятствий, ни оков. Надеюсь, что и ты по мне скучаешь.